Александр Коваленко, военно-политический обозреватель группы «Информационное сопротивление», присоединяется к нашему эфиру. Александр, приветствуем вас. Здравствуйте. Доброго вечера. Итак, силы обороны прорвали еще один участок фронта на российской границе в Курской области. Десантники совершили прорыв. На видео зафиксированы первые бои в пограничной полосе, где танкисты уничтожает опорный пункт противника. Официальной информации, где это произошло, нет. Но вот по вашим наблюдениям, может это быть тот же Глушковский район, что это дает силам обороны? Ну и почему россияне пропустили? Не хватает средств, не хватает личного состава защищать границу? Да, это действительно был Глушковский район, это юг Глушковского района, по сути, юго-западная часть Курской области. Какая и именно локация, говорить не буду, скажу только, что, в принципе, сама по себе подготовка, там события, которые мы могли наблюдать на этом видео, они произошли не за считанные минуты, отнюдь. Это была предварительная подготовка, которая велась на протяжении где-то в течение недели. И в целом российские оккупационные войска, курская группировка, сконцентрированная сейчас в Курской области, они, имея все соответствующие средства ведения разведки, имели возможность получать информацию о том, что готовится еще один прорыв, еще одного участка по границе Курской области. Но, в принципе, не смогли ничего э, такого существенного противопоставить, чтобы как-то нейтрализовать эту угрозу. Опять-таки, это связано с тем, что, да, действительно, даже с учетом того, что сейчас э, российское командование почти до 40 тысяч увеличило курскую группировку, они не могут э, целиком контролировать курскую область, приграничную зону, границу и непосредственно параллельно еще и проводить... Ну, назовем это так, так называемая контрнаступательная операция. Хотели еще поговорить об испытаниях баллистической межконтинентальной ракеты «Сармат». Там что-то не сработало или сработало не так. Но вот согласно спутниковым снимкам, на стартовой площадке космодрома Плесецк образовался такой кратер, причем очень огромный, 62 метра. То есть получается, да, что ракета, которой россияне пугали весь мир, она просто взорвалась в пусковой шахте? Да? Или что там случилось и почему это случилось? Ну, с учетом того, что пусковая шахта практически вывернута наизнанку, то да, это был взрыв а, внутренний, а, а совершенно не внешний. То есть мог быть такой вариант, что а, ракета... Стар и произошла, ну, напри, например, утечка топлива в двигателе силовой установки или нечто иное, и в результате взрыв произошел внешне, уже на взлете, и определенная часть как бы, осколков как бы полетела элементом на саму э, взлетную площадку. Нет, тут отчетливо видно, что взрыв был внутренний, то есть непосредственно в самой шахте ракета э, взорвалась в сам момент пуска. И это в очередной раз подтверждает то, что Сармат продолжает оставаться сырой недоработанной ракетой. Дело в том, что у этой ракеты очень интересная история. Она, чтобы начать бросковые испытания, ждала своего момента три года. Три года откладывались ее бросковые испытания. Бросковые испытания ⁇ это просто испытание самого макета на возможности старта на пороховом заряде на 350 метров от э, поверхности Земли. То есть это самый-самый начальный этап испытаний, когда даже не используется полноценная ракета там, да, с боевой частью, без боевой части, с электроникой, просто макет. Даже на этом уровне они не могли три года начать эти испытания. Настолько она была неподготовленной. Затем в 2022 году внезапно происходит успешный, вот сейчас даже на видео это демонстрируется, происходит успешный пуск э, ракеты, именно испытания пол на полноценном двигателе, полноценный пуск с э, имеющейся силовой установкой, и после этого 4 неудачных испытания, которые э, подтверждают, что сама по себе ракета представляет собой ну, крайне не готовый сырой продукт. При этом официально она принята на вооружение, она якобы является серийной, но это просто, я скажу так, это просто позор какой-то для российских войск ракетных войск стратегического назначения. То есть успешным был только один пуск, можно сказать, единственный. Успешным, да, и он заключался именно в том, чтобы на своем собственном двигателе, не на пороховом заряде, а ракета успешно взлетела, и она успешно взлетела. Все остальные параметры, там э, аэродинамика, э, взаимодействие в верхних и, и прочих слоях атмосферы, точность поражения, это уже другие этапы испытаний. То есть вот этот первичный, да, он оказался успешным. И Ее сразу же сказали, о, замечательная ракета, будем серийно выпускать. Вернемся мы еще к российскому позору, к событиям на территории России. Давайте поговорим о ситуации на фронте в Украине, Волчанск. Россияне там все еще контролируют небольшую, но тем не менее часть нашей территории. Была информация, что противник увел часть войск для проведения контрнаступательных операций. В Курской области какая группировка сейчас в Волчанске, что происходит на агрегатном заводе? Много разной есть информации. Волчанск остается, несмотря на то, что у россиян там нет каких-то существенных достижений, остается для их группы войск «Север» также приоритетным направлением. Они за последнее время провели очередную перегруппировку. То есть от них можно в ближайшее время ожидать, опять-таки, интенсификации боевых действий либо в самом городе, той части, которую они контролируют, преимущественно это северная часть Волчанска, либо по флангам с западного, либо с восточного попытка продвижения далее. Что же до агрегатного завода, там достаточно долгое время были блокированы российские подразделения их постоянно пытались деблокировать, создавать их э, собственные войска, им там коридор, обеспечение, не для того, чтобы их вывести с завода. Нет, вот что самое интересное. Когда ему удавалось создать этот коридор, они просто доставляли им еще боеприпасов, э, обеспечение, материально-техническое обеспечение, там продукты питания, воду банально, и сидите себе там дальше, держите этот участок, продолжайте его держать в дальнейшем. Сейчас поступает много интересной информации о том, что силы обороны Украины, в принципе, вопрос с агрегатным э, заводом решили. Но э, пока еще без какой-то конкретики и непонятно, как именно решили. Или полностью окружили и закрыли э, вопрос с блокадой, э, или же имел место быть некий другой сценарий действий наших сил. Свежая информация от Минобороны Великобритании, свежая сводка. Говорят, что в северо-восточной части Харьковской области россияне сейчас рвутся к реке Оскол. Что там сейчас происходит, по вашим наблюдениям? В районе населенного пункта Песчаная у российских оккупационных войск была довольно-таки успешная, говорим прямо, развитие тактического положения. Они улучшили свое положение именно по направлению к левому берегу речки Оскол и сейчас пытаются его развить и далее их положение с одной стороны имеет ряд уязвимостей то есть данное продвижение оно не обеспечено флангами с севера и с юга оно исключительно ориентируется на прорыве от песчаного больше в юго-западном направлении то есть к населенному пункту кругляковка, нежели там по формированию флангов. Но, в принципе, угроза остается выхода российских оккупантов к населенному пункту Кругляковка и Колесниковка. Сразу по двум направлениям с последующим закреплением на левом берегу речки Осколка. Судя по сводкам генштаба, снизилась интенсивность боев на покровском и кураховском направлении, но вот по информации военных, которые на кураховском направлении, следует, что российское командование поставило задачу своим возкам масштабировать продвижение на этом участке, но и в то же время в районе Покровска, что подтверждает частично и британская разведка, россияне замедлились. Как эти два направления связаны и почему сейчас ну вот, заметное ослабление? Количество атак и так далее. На покровском направлении для российского командования очень важным является формирование южного фланга от самого Покровского направления. А южный фланг это фактически отчасти, даже и кураховское направление. Поэтому сейчас, если мы говорим о данной зоне боевых действий, о данной локации, то было бы корректнее говорить даже покровско кураховское они одновременно формируют себе южный фланг. Это правый и левый берег речки Волча с упором на Лозовую и на Жуковское водохранилище. И, соответственно, таким образом не просто идет формирование южного фланга, но и создание соответствующих условий для продолжения наступательных действий на само Курахово. Таким, опять-таки, таким образом это две боевые задачи одновременно выполняются. То есть э, создаются условия для обеспечения дальнейшего в перспективе наступления на Покровск после того, как южный фланг будет сформирован, и одновременно создание условий для э, более успешного наступления на Курахов. Вернемся к российскому позору. Прошлая неделя была богата на удары по складам боекомплекта, по ракетным глубоком тылу России. Взрывалось так, что даже сейсмологи фиксировали землетрясения. Вот этот момент хотелось бы с вами обсудить. То есть Торопец, Тверская область, склады вместе с бункерами. И спустя несколько дней такая же участь постигла Арсенал неподалеку октябрьского в Краснодарском крае. Почему так грохотало, что даже сейсмологи обратили на это внимание, что именно находилось на этих складах и как это в дальнейшем может сказаться на ситуации на фронте, но и в контексте тыловых ударов по Украине. Ну, чего там только не находилось. Там были и боеприпасы и обыденной номенклатуры, там, например, 122-й калибр реактивных снарядов для реактивных систем залпового огня БМ-21 «Град», там находились даже мины 82-го калибра, находились зенитно-управляемые ракеты для С-300 С-400 были баллистические ракеты 9М723 и, согласно определенной информации, и КН-23 северокорейского производства. Поэтому, ну, скажем так, довольно-таки существенный боезапас. При этом сам по себе этот арсенал, эти арсеналы, о которых идет речь, что 107-й арсенал Грау, 123-й, в принципе, все эти склады, они были предназначены для того, чтобы накапливать. Накапливать потенциал, который бы потом использовался уже непосредственно а, для а, обеспечения складов ну, тактического уровня, да, там ближней тыловой зоны, а, в районе линии без либо приграничной зоны. А, и как раз из этого и делаем соответствующие выводы. Первоначально должны ощутить на себе истощение склады а, ближнего радиуса действия, ближней тыловой зоны, тактического уровня. И только потом поступательно по линии боестолкновений будет ощущаться нехватка этой компоненты. 122 калибра, 82 калибра и так далее. А что же относительно ударов по территории Украины ближней тыловой зоны, когда использовались 9М723 от РК СКНДР баллистические ракеты, то, конечно же, тут схожая ситуация изначально должны быть израсходованы те запасы, которые на тактическом уровне были, а они там, ну, в меньшем количестве, чем на 107-м Арсенале Грау, например, хранились, а затем уже будет это ощущаться по количеству задействованных а, единиц. То есть в принципе в течение вот ближайшей недели, что по линии боестолкновений, что в ближней тыловой зоне будет ощущаться нехватка именно этой номенклатуры. 122-й калибр, 82-й калибр, те же самые «Искандеры» и так далее. О планах Ирана еще хотели спросить там состоялся парад, вот на котором они показывали гиперзвуковую ракету Фатах и Шахет 136Б, и было заявлено, что он может лететь на расстоянии до 4000 километров. Скажите, что известно вот об этих разработках и как вы думаете, это выставочные но ну, единичные образцы, либо же Тегеран может поделиться ими с Москвой? Да, и отмечу, как раз на прошлой неделе Шайгу уже туда летал. В целом, зачастую такие образцы, которые появляются впервые на парадах, демонстрируются на выставках и так далее, они изначально не являются серийными. Я напомню, что еще в прошлом году, в осенью, Иран продемонстрировал свой шахет реактивного типа с реактивным двигателем причем в трех разных модификациях с разными системами наведения и так далее. Но ни одного раза эти шахеды не были зафиксированы при использовании россиянами. Используется старый классический шахед 136. Поэтому серийным пока назвать эту продукцию нельзя. Но то, что Иран продолжает эволюционировать в вопросах создания Средств поражения дронов Камикадзе нового типа, да, это действительно мы можем а, фиксировать, и в немалой степени эта эволюция стает возможным за счет военно-технического сотрудничества между Ираном и Россией, получением соответствующих технологий и тем более результатов а, относительно нанесения ударов по территории Украины и, конечно же, статистики того, а, какие средства противодействия использует Украина, чтобы сбивать а, шахет 136. И э, не только. На основе всех этих данных они пытаются создавать нечто новое, более универсальное, более эффективное. Россия ударила Кабами по Запорожью. Много разрушенных домов, два десятка пострадавших. Запорожье достаточно далеко от линии фронта. Вот, э, скажите, почему это стало возможным, оккупанты? модернизировали свои авиабомбы, что они теперь могут доставать так далеко. Если Харьков это одно да. дело, то почему Запорожье? Да, конечно, поскольку э, универсальные модули планирования и коррекции, которые появились у россиян в 2022 году, э, они изначально были дефективны, кустарного производства, они были некачественные, очень низкого качества но э, по мере э, применения э, проходил процесс модернизации этих модулей. То есть, если раньше, например, бомба 250 килограмм, 500 килограмм, ФАБ 250, ФАБ э, 500, э, она э, использовалась на расстоянии э, до 30 километров, то сейчас эта бомба с современным УМПК уни универсальным модулем планирования и коррекции может лететь на расстоянии до 80 километров. Они их улучшают. И это было ожидаемо. Это было ожидаемо, поскольку ну, они не будут стоять на месте, они будут всячески пытаться улучшить эти элементы террора, эти средства террора, для того, чтобы наносить удары по большим расстояниям, на большее расстояние. Поэтому, к сожалению, да, на месте российский ВПК в данном вопросе не стоит. Ну, будем ожидать, что... ВСУ тоже на месте не стоит. Найдут, найдут, где эти аэродромы со складами кабов находятся. Александр, спасибо, что приняли участие в нашем эфире. Александр Коваленко, военно-политический обозреватель группы информационное сопротивление, был с нами на связи.